Вот сорванцы, шумят, спать не дают. Шалопай! Лучше бы ты умылся, как твои друзья, чем проказничать. Вон какой чумазый, аж стыдно за тебя. Больно надо, да мне интереснее проказничать, чем умываться. Раз, два, раз, два, раз, два. Эй, лебедь, покатай меня по озеру. Фу, тоже мне. Ты такое грязнуля, все перья мне испачкаешь. Ах так. Эй, лебедь, смотри, к тебе плывет сом, он сейчас тебя съест. Ой, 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 ой. О боже, где он, где? Помогите, спасите. Вот пернатая лодка, а как я тебя? Обманули, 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 дурачка. Ах ты негодник. Вот тебе, вот тебе. Надо вода холодная. И пошутить-то нельзя! Ой, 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 ой! Эй, тушканчик, ты куда спешишь? Ой, за мной гонится волк! Спасайся, кто может! Спасайся! Ой, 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 ой! Ай, трусишки! Никакого волка нет, я пошутил! Волков-то нет, но есть рога, пора смываться. Ой, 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 оп, ой, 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 ой. Здорово, верблюд! Здравствуй, тушканчик. Послушай, почему у тебя шея такая кривая? А ты скажи, что у меня ровная. Да, линейку из тебя не сделаешь. А знаешь почему? Потому что ты ешь саксаул, а саксаул кривее кривого. Вот поэтому ты стал таким кривым, понял? К тому же в саксауле полно пестицидов, а пестицид — это верная смерть. Так что, дружок, готовься к загробной жизни. Ой, да я же пошутила, арба пустынная. Так тебе и надо. А ну вали отсюда, пока я еще раз не чихнул. Ой, ой. Ой, никто не понимает шуток. Ой, я лечу, я птица, вот здорово! Ах ты, шалопай негодный, а ну-ка отпусти мои ноги! Сколько ты еще будешь проказничать, а? Да тебе-то что? Вот. Ой, вот. Перестань меня клевать! Да что, я тебе зерно, что ли? Ой, помогите! Мамочка! Ой, мама! Ой. Ребята, а что это? Что-то страшное и пушистое. Наверное, это орел. Орел? Он же нас съест. Ой! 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 Так это же наш озорник-тушканчик! Ой! Ой! Ну почему у тебя такие колючие иголки? Тебе что, больше нечего надеть? Не обижайся, друг, ты сам виноват. Все озорничаешь, озорничаешь. Я виноват, что ли, что родился в этой одежде? Допрыгался, что стал похож не на тушканчика, а на кактус. Так, вы еще у меня посмеетесь. Хорошо смеется тот, кто смеется последним. Ой, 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 ой. Проделки ежика. Не может быть. Может, может. Он нарочно натыкал их здесь, чтобы завладеть нашим местом. Ой, неужели правда? Ой, правда, правда. Я давным-давно его подозревала. Ой, а с виду такой хороший. Вот идет. Привет, друзья! А что вы тут делаете? Мы вытаскиваем иголки, которые ты нарочно здесь посеял. Ой, какие иголки? Я никаких иголок не сеял. Сеял, сеял, не ври! Мы все поранились из-за них. Вот хитрец! Мы все знаем! А с виду такой хороший! Гнать его! Вот тебе! Вот! Правильно! Отваливай отсюда! Вот тебе! Ура! Ушел! Угодился! Так ему и надо! А теперь купаться! Купаться! Вот здорово! Купаться! Ой, холодно! Ой! Ой! Сейчас из меня хасып сделают! Ой, бедненький тушканчик, конец тебе! Мы не можем тебе помочь! Он и нас проглотит! Сами боимся его, вот если бы ежик! Ой, ой, ой. Наверное, мои друзья сейчас играют на берегу озера. Как мне скучно без них. Ой. Сейчас они не играют. Сейчас их будет есть удав. Вот так. Что? Моих друзей никогда! Молодец, ёжик! Молодец! Не надо, не плачь, тушканчик. Все уже хорошо, не плачь. Спасибо тебе, ежик. Если бы не ты, меня бы съел удав. Друзья должны помогать друг другу, так ведь? М? Ты друг, а я... Это же я зарыл иголки в песок, а ты ни в чем не виноват. Ах ты негодник! Неужели это правда? Правда, правда, я давно догадывалась. А с виду такой хороший. Перестаньте, друзья, тушканчик понял свою ошибку, и мы должны его простить. Главное, если мы будем жить дружно, никто нам не причинит зла. Запомните, вся сила в дружбе и единстве. А теперь купаться! Пошли! Вот сорванцы, опять шумят, спать не дают.